Да. Чаша, чаша. Добрый вечер, дорогие друзья! Варя нам помыла стекло, мы теперь в шоке, что так бывает, чисто, блядь. Я опять Саш хочу, блядь. Ближе поднеси, чтобы больше было. Ты до сих пор не убрала, что ли? Не страшно, видишь, блядь, поела, он все валяется. Ну что ты только так трешь?